І зараз до нас приєднався гість студії Олексій Арестович, блогер. Доброго вам вечора. Добрий вечора. А отже, давайте напевно поговоримо в першу чергу про ситуацію на сході. Оце перемир'я, про яке говорили спостерігачі обсє. Чи дійсно воно можливе? І чи дійсно от, з 5 листопада з 6 перпошу грудня почнуть виводити важку артилерію? Ну, это можно установить только эмпирическим путем. -то. есть мы дождемся этого дня и посмотрим, отводят они или нет. Потому что заранее сказать нет. Мы знаем, что опыт всех предыдущих договоренностей, даже на самом высоком уровне, не выполнялся. За время Минских соглашений, которые предполагали с самого начала отвод тяжелой артиллерии, погибло больше 400 российских, э, украинских военных. А чем можно уважать, что это, может быть, певный, не знаю, маневр для нет, очеред... отвода глаз? Очередная попытка... Там... Запустить мирний процесс, да, который постоянно вот, в современных конфліктах що на ближньому востоке, що у нас і постоянно имеет место быть. То есть період обострення, попытка замірення, переговори. Период період обострення, попитка замірення, Россияне просто несуть огромные потери там, і я думаю, що це их инициатива. в частності настоящий момент. Багато хто говорив ще місяць тому про те, що насправді повномасштабне вторгнення можливо навесні. Ви з цим погоджуєтесь взагалі? Понимаете, что такое полномасштабное вторжение? Ваш покорный слуга несколько раз его объявлял, фактически, да, вот в своих блогах. Путин же, по, он, будет ли это вторжение, знает только один человек, Владимир Путин. Но он не знает это за 15 минут до отдачи приказа. По многим признакам было очевидно, что они готовы вот переходить к отторжению. Это было в марте, это было в мае, в августе, в июле. Как ранний срок был 15, 14 на 15 ноября. Было видно по всем признакам, которые только существуют. В последний момент он отменяет. Он даже вылетел из Австралии, где его на саммите там похлопали по щекам, да, и вот все, все ждали, что наконец-то он отдаст приказ о том, что переходить, потому что досрочно покинул саммит и так далее, и так далее. Он отдал приказ с борта самолета, как нам говорят там, дружественные россияне, что нет, не вторгаемся. Не может человек решиться, понимаете. А Латемноменш его разозлил этим дипломатичным ляпасом. Да, его очень сильно разозлили, но надо понять, что он находится в абсолютном Цуцванге сейчас, да. Он, какой ход он не предпримет, он ведет только к ухудшению позиции. Не вторгается – плохо, вторгается еще, – еще хуже. Поэтому Дуже цікаво, Ось, от на сьогоднішніх його на сьогоднішньому його виступі на федеральних зборах він розпочав безпосередньо послання, напевно, що не до росіян, як ми вже говорили в ефірі. Да. А це було звернення до українців. Він навіть не почав з того, що відбувається зараз у Грозному. Я нагадаю, глядачам сталися теракти безпосередньо в Чечні. А це послання так сказать. В... Выступление Путина перед Федеральным собранием не имеет никакого смысла, потому что все они прекрасно знают, что скажет Путин, что еще до того, как он выступит. Это трансляция, это... это... Повторение мюнхенской речи, то есть это ориентировано на внешнего зрителя. Да, там расставляются основные акценты, послания западным дипломатам и так далее. И так далее но он же абсолютный банкрот политический, все это понимают. И чтобы он не наговаривал, там, ну что он, сказал, про что он сказал? Опять напугал какими-то таинственными средствами российской армии, которые они вот-вот включат. Это как Гитлер, знаете, за, за, за последние полгода до поражения появилось чудо оружия. Они потеряли более 300 военных при штурме Донецкого аэропорта за два дня. Какое чудо оружие? Эти люди, которые не могут взять донецкий аэропорт, что они могут взять? Помните, мы, когда то в начале кампании, Путин объявлял, что он Варшаву возьмет за два дня Киев, за две недели. Да? Ну вот они не могут взять 4 месяца Донецкий аэропорт. И все понимают, что это дутый пузырь. Даже западные военные, которые давали нам, что в августе, там, по их планам, российские войска будут на украинская армия не способна сопротивляться, поражены и знают, что ну, как бы вот, вот, мы полностью перемешали все карты Путина. То, что он обозначил. Это пожелание, это не программа действий. Вот, вот, если бы вот он был, так с волшебной палочкой, вот если бы какая-то фея или злой, добрый волшебник сделал бы так, что все вот эти программные пункты мої речи вдруг внезапно осуществились, то Россия действительно оказалась бы в той роли, которую он ей приписує. Але с іншого боку, вот буквально декілька хвилин тому ми дивилися сюжет, і Путін заявив, що тримає армію в бойовій готовності, яка буде нести правду. Ну, если он перейдет в полномасштабное, давайте, допустим, что он перейдет в полномасштабное наступление. Это что означает? Сухопутный компонент у них и так воюет, то есть они включат авиацию и включат оперативно-тактические ракеты, как самое тяжелое средство для того, чтобы воевать. Пойдут они, скажем, по двум направлениям, на севере и на юге Казовского моря. Украинская вооруженная сила находится в мобилизованном состоянии, в кондиции, да, и готовы воевать. То есть у него был шанс еще в августе, после этого шанса уже не было. Вот это будет полноценная мясорубка такая, которую не скроешь. Это означает сразу там, 17 уровней санкций со стороны Запада. Огромные потери и очень маловероятен военный успех в чистом виде. То есть я сомневаюсь, что они даже возьмут Мариуполь, например, с использованием всех этих средств. То есть они могут доставить массу неприятностей, будут тысячные потери с той и с той стороны, но не будет уже триумфального шествия к Крыму, там, к Харькову или к Днепропетровску. Не будет. А это значит, что это еще более патовая ситуация, только уже очевидная всем. И ясно, что мир отреагирует еще большими санкциями, возможно, пойдет вооружение в украинскую сторону, и в каком-то смысле. Это с исторической точки зрения, если не брать в расчет, что жизни человеческие, можно сказать, что для нас бы полномасштабное вторжение было бы более, желательным, более желательным вариантом. Быстрее решилась бы внутренняя проблема ряд, и быстрее решились бы российские проблемы российская как таковая. Потому что режимы приканчивают военные авантюры. Открытая военная авантюра еще быстрее прикончила бы режим Путина. А ключ к украинским реформам, в частности, лежит в Москве. То есть в падінні режима Путіна Не только там нужна ряд сили внутрішніх усилий, но і там в частности. А от дивіться події, які сталися за минулу добу у Чечні безпосередньо угрозному. А багато хто з людей у мережах говорить про те, що відкривається другий фронт в Росії, чи може якимось цим якимось. Вплынуты на ситуацию? Безусловно, потому что одним из. Россияне постоянно ротируют свои части здесь, но одним из главных округов военных, который несет это так называемый Южный, Южный военный округ, бывший Северокавказский, который отвечает за ситуацию на Северном Кавказе в Чечне. То есть, грубо говоря, больше войны на Северном Кавказе, меньше войны здесь. И Я бы на месте руководства украинской державы давно бы наладил прямое взаимодействие с маджахидами Кавказа, вплоть до поставки вооружения военной техники, потому что это, естественно, наш союзник в борьбе с Путинским. Режим. Грубо говоря, чем больше войны там, тем, тем меньше умирает украинцев. И они есть, являются нашими естественными союзниками. Более того, есть у нас прямой мост к ним через крымских татар. татар. Этот мост можно использовать. И совместным фронтом давить эту гадину. Ну, с быть, другого, другого, другого боку, много этих союзников есть и сейчас на сходе, которые воюют против наших вояков. Э, ну, это не союзники, это враги. Часто они кровники тем людям, которые сейчас захватили Грозный. Да. Поэтому надо очень четко различать там Эмарат Кавказ, например, и Кадыровские и прочие структуры. Вот этих всех кремлевских шавок. Поэтому это істецтва практика, наприклад, лічані виграли так, всі свої колоніальні войны. і просто войны, да? Я сподіваюся, що ми виграємо цю війну. Я вам щиро дякую за те, що приділили нам час все ж таки да. прийшли. Да, а нагадаю гість нашої студії блогер Олексій Арестович.